Thank you Мабуть, у кожної людини бувають моменти, коли вона хоче докорінно змінити своє життя. Насправді мало хто на це здатен. Тут, в українському селі, старовинною козацькою назвою Кала Глія, що означає біля глини, мешкає чоловік, який одного разу вирішив і таки змінив абсолютно все. Він жив у великому приморському місці. Мав прибутковий бізнес, комфортабельну квартиру в історичному районі. широкое коло друзів і знайомих. Звістка про те, що Александр переїздить у село, шокувала, в першу чергу, рідних. Было неожиданностью, конечно, когда мы сюда приехали, посмотрели. Я была в ужасе, конечно, что в такой углу приехать, после города, это неожиданность большая. Мне было трудно, потому что я больной человек, надо было и в аптеку, и в магазин, и туда, и сюда. Саша занимался радиотехникой, электроникой, значит, в городе Одессе. И вдруг, значит, он говорит, что надо ехать. Я поеду в село. Вы меня поддержите или нет? Значит, буду заниматься аграрным сектором, выращивание чистых, это, свежих овощей, фруктов, значит, экологически, без химии, без всякой потому что весь мир уже наводнился, значит, ну такими химическими грязными, значит, продуктами. Ну, я неожиданно, конечно, все время жили в городе, значит, и вдруг в село. Для самого Александра это решение было остаточным и невидворотным. Пришел момент, который, как бы, заставил меня понять, что мне нужно более... Чистая атмосфера жизни, то есть я стал ценить, скажем так, чистый воздух, чистую воду, да, чистые продукты, поэтому подумал, почему бы мне не поменять. И это было не просто интерес, а это где-то даже было, скажу откровенно, на тот момент э, жизненно необходимый шаг. Живя в Одессе, я не, не знал, скажем так, сильно вот нашу область, и я увидел это место, оно мне действительно очень сподобилось, как говорится, понравилось. И оно очень быстро определилось. Я приехал, понял, что да, это я вот хочу здесь жить. Петр Мавродович а ⁇ лишь троюродный брат Евгений На везду дай все стать компаньоном. компаньйоном. У двох молодые люди начали освоивать новую справу. Здесь просто тепличное село. Вот эти три села, здесь Надлиманское, на Лиманское, и Николаевка, здесь люди зарабатывают у них есть такой бизнес частный, семейный, они выращивают овощи, ранние овощи, редис, зелень, там, томаты, огурцы, бахчу. И я подумал, что почему бы мне не попробовать. Потому что подумал, если это не станет моей работой, по крайней мере, я научусь это выращивать для себя. Меня не пугают какие-то новшества, даже это интересно. Да? И в то же время, чем заниматься, если ты этим занимаешься как бы с душой, да, тебе этим нравится, то тебе открываются и знания новые какие-то и, скажем так, обстоятельства способствуют всему. Поэтому так и у меня получилось, что у меня просто проявил, проявился живой интерес в этом. Я увидел пользу, как бы перспективу, и потом хотел э, понять, насколько это будет даже и выгодно, потому что мы живем в материальном мире, и здесь тоже нужно как-то обустроиться. Поэтому я решил просто попробовать. Інтернет для них тоді був майже недоступний. Шукали інформацію про нові технології овочівництва в газетах і журналах, клубах органічного землеробства, у спілкуванні з однодумцями. Вчилися, як то кажуть, на ходу. Были периоды действительно тяжелые, когда, допустим, из-за того, что мы не хотели применять никакие химические препараты, там, синтетические, мы просто тупо теряли, извините за выражение, урожай. То есть было пару раз. А в жизни фермера это не так просто, потому что, допустим, если мы потеряли один урожай, то и сезон прошел. То есть жди год, а где заработать? На начальном этапе пригласили человека как сварщика, он нам помог первую теплицу варить. Но мы все помогали ему, как подсобники там работали то мы изучили это, и когда мы ее стали расширять или уже новую строить, то мы ее построили уже сами, конечно. Теплицу мы сделали сами по своему проекту, как бы, чтобы она подходила нам и овощам, которые здесь будут выращены. Ну, нюансы здесь какие, что она блочная, то есть три теплицы как бы в одной, три блока, 30 метров на 50. Высоту мы подняли до 5 метров, то есть не случайно, чтобы вы могли здесь выращивать в самое жаркое время высокорослые томаты. То есть это способствует хорошему благоприятному климату. То есть вся жара поднимается вверх. В коньке теплицы мы сделали, установили проветривание. То есть на всю эту теплицу есть фрамуга открывающаяся. И сейчас затенили ее спанбондом, агроволокном. То есть он сильно сбивает жару. То есть притеняя растения, это создает благоприятные, конечно, очень условия. Односельцы ставилися до новых учителей неоднозначно. В селе люди все, как говорится, знают друг друга, это понятно. Когда мы приехали, то и окружающие люди так немножко на стороже приехали какие-то люди из города, причем мы с компаньоном были довольно таки ну, уединенный образ жизни мы там, ну что нам кому-то лезть, там занимались своими делами, работой, своей как бы духовной частью жизни, да и да, люди не поняли. Люди думали, может, у нас какая-то своя секция или кто там мы такие, непонятно. Да, не та ориентация, скажем так, живут два мужчины, да, непонятно. Поэтому так, насторож настороже нас встретили. Ну, рядом поселились мои родители, и круг как бы наших знакомых стал расширяться. И сказать честно, у меня такое понимание, что ну, люди должны помогать друг другу. И в селе я это ощутил, потому что ну, это очевидно здесь. Поэтому, конечно, я как бы был открыт к людям и, и там, не навязывался, но чем мог помочь, или когда мне нужна была помощь, стал обращаться так. И да, люди поменяли свои взгляды, потому что мы просто познакомились, они расслабились, что ну, нормальные люди там на своей волне, скажем так. Люди, которые занимаются органическим сформированием, они уже автоматично... Проходять в мене друзями, ми практично проходимо як першопроходці, все це давно забуто, і ми все це проходимо як на, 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 на опит своїми помилками своїми мозолями. Женя, коли я кажу знайомим, що всередині літа в відкритому ґрунті. можно уже этой врожай день, мне никто не верит. Ну, вот эта технология, одна из новейших технологий, которой мы делимся. Да, мы тоже как бы не верили, потому что до этого были попытки у нас выращивать бахчу. Ну, мы знаем, что это сложновато. То есть здесь как бы используются два таких метода, что первое это высадка рассадой, уже месячной. А второе то, что используется вот пленочное укрытие, Такі Поэтому диня, получается доволі таки рання. Одна із перших, как бы, середині лі. <клухи> ну от у нас уже пошла на где-то з 15-20 іюля ми вже собирали дыні. У компаньйонів було багато труднощів, але вони впевнено йшли до своєї мети не лише вирощувати екологічно чисту продукцію, а й пропагувати органічне землеробство. Розвішували плакати, робили стенди, роздавали буклети. Тот, кто занимается своим делом, знает, что как сложно стать на ноги, даже уже, э, ну, зная, чем занимаешься. А тут, скажем так, это тоже органическое земледелие, оно находится в развитии, и никто не знает, насколько оно прибыльно, так скажем, откровенно. Поэтому это был такой эксперимент. Мы прошли тоже какой-то свой эволюционный путь. Нам хотелось, э, ну, не просто что-то сверх там заработать, да, но хотелось, чтобы люди знали, что это за продукция чтобы отреагировали как-то, оценили, может быть, да, и в то же время, чтобы у нас были свои клиенты, и мы как-то творчески к этому подходили, да, мы там какие-то буклеты даже делали, какую-то рекламу, ну, так, чтобы людей не напрягать, кто хотел, мог познакомиться с нашим выращиванием. Мы там распространяли, допустим, газеты органического земледелия. Життя непередбачиваны. Подружився і был выехать и за місцем проживания дружины компаньон александра Он остался сам продовжив працювати як завжди, планомерно впевнено Есть планы есть план минимум то что мы делаем в этом году есть план максимум что что к чему мы придем через пять лет такие планы думаю должны быть у каждого сознательного человека насколько возможно. Uh, у меня есть планы совершенствоваться, и я хочу просто создать для себя uh, максимально лучшие условия для жизни. То есть, слава богу, что мой взгляд uh, мне позволяет это сделать. То есть, не гнаться просто за яркостью какой-то там, за чем-то внешним, а именно чтобы суть нашей жизни она несла какие-то ну, вот такие ценности, скажем, объективные, да. То есть, там, мы не портили природу, окружение и создавали какую-то свою атмосферу благостную. Я думаю, что каждый человек должен жить гармоничной жизнью. Почему? Потому что так мы созданы, что у нас разносторонние интересы в жизни. И нельзя чем-то игнорировать, как бы зацикливаться. Поэтому работа, хотя она является для меня творческим процессом, я вполне и доволен и себя реализую, то, конечно, у меня есть планы, допустим, там создать семью. Да? У меня есть понимание, что вокруг должны тоже быть друзья, люди, которым я уделяю внимание. Мы поддерживаем друг друга. Есть много единомышленников, допустим, которые понимают мои взгляды, разделяют их, это приятно. Ну, то есть, я понимаю, что я живу так, как, как мне нравится, я наполняюсь этой жизнью. До Сущенко начали наведываться гости из города. Александра даже друг нашел. Мы с Сашей знакомы с детства. Мы жили вместе на Молдаванке. У нас было общее увлечение. Мы занимались радиотехникой. Но в жизни так сложилось, что мы потеряли, Расстались. И спустя 15 лет я Сашу случайно нашел через интернет. И увидел совершенно другого человека. Образ жизни изменился. Тогда был городской образ жизни. Сейчас сельский. Он занялся земледелием. Ну, Саша в своей жизни всегда был целеустремленный парень. И всегда добивался своего конечного результата. З роками і батьки звикли до сільського життя, знайшли собі заняття до душі, почали цінувати чисте повітря, мальовничі краєвиди, затишок великого приватного будинку. Привикла воздух, здесь свіжий воздух син зробив нам все з мужем, всі все удобства, і, і вода в тепле, гаряче, ванне і все на світі, все он постарався нам. сделать. У нас все есть свое, все экологически чистое. И ко всему к этому у нас есть наша золотая коровка. Молочко у нее хорошее, коровка хорошая, но немножко брыкается. Но ничего. Здесь, значит, воздух чистый, природа. Смотришь закат, смотришь восход, восход закат, солнце. Собака, голуби у меня. Значит, вот. Я займаюся хозяйством. Ну, на пенсії так вже і не скучаю. Сандра, все вийшло. Продукцію вже немає потреби возити на ринок. Забирають з дому, ще й у чергу шикуються. Два врожаї томатів за сезон це вчорашній день. Ранні овочі і бахчові культури за принципом термоса звична справа. Він все експериментує, розширює тепличне господарство, освоює нові технології. Міський мешканець знайшов своє покликання і своє місце. Конечно, я очень доволен. То есть мне так казалось, что я ничего не теряю, если здесь эксперимент не удастся. Я же всегда не могу вернуться к старому. Это же не сложно на самом деле. Я не сжигал никаких мостов, хотя, допустим, я продал квартиру там, да, или родители продали квартиру и прописались здесь, да, там поменял бизнес, да, то, конечно, я чем-то как бы рискую. Это однозначно. Но внутренне у меня было всегда спокойно. То есть, и, конечно, я доволен. То есть, и сами результаты показывают, что я все правильно делал. Главное быть, наверное, в мире с самим собой и понимать, что тебе на самом деле нужно. Thank you.